І вушківушки та паля зільний. Ой де волей, в любов. Повірені. Циганська тема позитивна і легка лише на перший погляд. Серед професійних танцівників вона вважається однією з найскладніших. Та й часу на підготовку номеру небагато, адже лише минулої суботи Одеса пройшла до наступного етапу шоу. На допомогу Колі і Жорі до Одеси приїхав головний хорограф проєкту Олександр Лещенко. Це перша репетиція танцю, тому Пока все плохо. В них, значить, циганщина, Для этого нужно еще больше ще більше чтобы репетиції, щоб вот этот дух, настрой, культуру, енергетику. Не все виходило в Одеситів одразу. Не так вже й легко передати настрій та енергетику іншого народу, який, до речі, більшість з юних учасників бачила лише у кіно. Аби ближче познайомитися з культурою циган та перейняти їхній дух, Коля і Жора запросили професійний ансамбль Амерома. Им огромное спасибо, потому что они как бы зарядили энергетикой своей. Ну, в общем, даже я не, сдержал, не сдержался. Сдержался пусть. Как пустился, дал, я... как на свадьбе после третьего стола. Надо чуть-чуть, чуть-чуть надо, чуть -чуть, чуть -чуть надо мексиканское настроение, вот это, которое мы сейчас давали. Вот это да! Вот смотрите. Вот ну, это, это красота. Жори сегодня одна там. Примегнулась, да? Примегнулась? Примигнулась. Это бурлящая кровь, черные бездонные глаза. Да, симпатичная девочка, очень классно танцует. Я думаю, что ее надо вставить в наш номер, мне кажется. Не так же и легко вмовить цыганскую девчонку поехать на выступ до Киева. У Жоры сложная задача. А это все ожидает вся страна любви, от Одессы, мне кажется. Вот вся страна ждет от Одессы этих замечательных, положительных, энергичных эмоций. Та не народилась еще такая девчина, якуб Жора не смог вмолотить и пить с ним хоть на край земли, хочешь за край. Рожать? А ты больше на Майдан. И глаза глядят с бесприютной, тоской погровеющие небеса. Ой, Ромалы, что же вы наделали? Ой, Девлей, вы в любовь поверили.